Брат служил меньший, он у меня по мобилизации с 15 века пошел. Мобилизация в его прошла год и восемь. Вернулся домой. И так подбил меня в конце 16-го, начало 17-го пойти служить, подписать контракт. Подписал первый контракт на три года. Потом продлил. Еще на год. Потом еще на три. Ну и До сих пор в Збройних силах і так, в 58-й і в 16-му окремому батальйоні. Нравиться служити тут в батальйоні, в бригаді. Много є знайомих, друзів, ну і командирів. 5.40 был я, сел за механика водия на БМП-1. Мы вырушили, 5.40 выехали мы на трассу. Со мной было 4 коробочки. Ну и командир Петроза наш был с нами. И вот так мы нас разбили. Все мы потеряли машины. У нас тогда первый был 200-й хлопчина. Забрать мы его с собой не смогли, но... Щось сутку виходили, просто тяжко було вийти. Не розуміли просто, що відбувається і де наші знаходяться. Ну, дошли, знайшли своїх, стали в строї, я ж кажу, на сьогоднішній день воюємо. За Білогоровку, за мужність третьої ступені, то чимало було різних. І бригадний і там. Сейчас же там она дает, там второй, третій есть, там ну именно бригадные какие-то там, такие, со значками. Если у не какая, есть, много есть. Дуже там больше 14 штук вроде что-то что таке. Зачищали Белогороку от противника. Задачи поставлены, справились. Противника выбили, закрепилися. И сколько мы? Наверное, 5. Нет. Сейчас, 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 Наверное, с месяц мы пробыли на Белогороке. Дуже много техніки ми. Мы... пополнили свои, как кажут, то, что потеряли машины, мы себе, можно сказать, с них двойки у нас были, две, БМП-2, копейки, ну и богато, что мы еще не успели позабирать, бо времени не было тогда, быстро перекидывали на Бахмут всех и переехали туда. Все подготовленные люди, всеми они очень, как кажут, хитрые. Ну Це хто з ім'я воював, конкретно з ім'я стикався. Я думаю, ніхто не скаже, що це якийсь ну, звичайно, не обичний це. Це видно, що тренувані люди були, вони в нас крові много попили, Ну і, і ми їм теж много попили крові. Це дуже серйозний противник. Це було у нас під Покровським за Бахмутом. Вони штурмували нам посадку. тремя, они заходили тремя группами. У нас тогда погиб, сейчас не вспомню я уже фамилию, командир взвода он был, РВП нашего 16-го батальона. Тогда они подошли до нас майже на 15 метров. Богом отбились, много их побили. Вот это, наверное, мы тогда у нас тоже потери были. Ну, у них больше было потерь мы выстояли, тоже, как говорится, задачи, в принципе, справились. Но удержание, вот это, что что они очень хитрые. Одна группа показывается, а две уже, можно сказать, обходят. С флангов они любят заходить дуже сильно. Покажется маленькая группа, и потом начинают. Нема такого, не было такого, что там была подготовка, там минометом еще что-то отработало. Все было по тихому, они заходили как настоящие профессионалы. Так, сержантов я у себя отбираю ос, э, особисто с ним беседую. И большинство стараюсь ставить сержантов тем, кто со мной был в окопах. Ну, с кем я э, воевал, я ему могу довериться, доверить ему особовый склад. Ну, это я лично. Для меня сержант, я не знаю, это, наверное, самое лучшее звание, что есть в Збройных Силах Украины. Сержант, старший сержант. На сержантах, в принципе, это лично тоже мое мнение, держится все Збройные Силы Украины. Не будет сержантов, не будет ничего. Тот, кто уверен в себе и готов защищать свою страну, то есть станет хорошим пехотинцем. Потом сейчас есть людей отправляют в учебки, есть инструктора у каждой, в принципе, в бригаде, есть инструктора в батальонах, есть инструктора. Людей перед тем, как куда-то отправить на боевое, его ну, учить. Я же тоже когда как говорят, пехотинцем был, значит, спорокурсантом был. Потом не все ж сразу хороший пехотинец когда у ее хороший командир тогда хороший пехотинец но это для меня пехотинец а как оно всех же по-разному все рано или поздно когда придет момент вот я считаю что каждый сейчас мужчина каждый мужчина должен стать в строй и защищать свои землю. хотя бы своих родных Бо много кто... Много кто с мужиком не бачил, что как оно происходило. Взять вот Ирпень, Бучу, Гастомель. Лично я там присутствовал, у нас было 18 человек, группа. Нагляделись, делиться бат, а кто что бачил и кто что потерял в этой жизни. Ты приходит, берет сброю в руки, учится, как правильно воевать, служить. Побольше было бы таких. На, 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 на данный час у нас противник много показывает, что вот богато кто у нас сдается в плен. Ну, вот, хлопцы. Там вот с других, вот глядишь, там читаешь, там те там сдались, потом пишут, расстреляли. Скажу чисто за себя. Э, как сержант, даже был бы солдатом обычным. Никогда в жизни противнику нельзя сдаваться в Всегда надо стоять до последнего воевать. Ты на своей земле, все равно прыгать. Я своим, сейчас я от трошки от, отойду от, от темы, я всегда своим хлопцам говорю. Домой? Домой. Ты прыгаешь в любом случае. Только знаете, как раньше то в фильме «Спартанцы», как Жинка сказала своему человеку, ты вертайся домой со щитом, или на щите. Вот я, в принципе, своим пацанам так и говорю. Вы в любом случае вернетесь домой. Ктось со щитом, то бишь в броне. Хтось на щеке. Это жизнь. И ну, пацаны понимают меня, прошу, я кажу, и вот так мы до сих пор отвоюем. 16 й бат, он створился в Полтаве. Я в этой роте уже, скажем, 8, можно сказать, 8 лет. Пятый командир роты, седьмой комбат. Я до сих пор, я не знаю, что я так привязался до батальона. Он бы, как бы, кажется, уже вроде бы и не той, но, но моется. Предлагали, вот есть командиры батальонов, предлагали там на мы когда вот на урожай перед этим на урожай на там на выше посада стать. Я как бы не то, что отмолвался, но говорю, я дуже сильно привязан до хлопцев, до своего коллектива, до своих хлопцев. было как бы, они меня всегда говорят, если вы уйдете, то мы типа порасходимся, попереводимся. Я этого не хочу, мы тут создали свой костяк у нас. Мы воюем, командиры нами довольны, вроде бы Никогда не подводили, задачи сюда выполняются. Ну, По-разному есть, что сразу, есть, что чуть затягиваем. Главное все делать с умом и головой. Это, наверное, до конца жизни или так, сколько будет жить. Вот есть ребята, что вот, поуходили уже очень давно, очень давно. Мы там в начале кто-то поуходили, кто-то перевелся. До сих пор общаемся, бывает вот когда время, приезжаешь домой в отпуск, созваниваемся, встречаемся. Они рассказывают, как я там, например, как у нас там справа, они там как у себя, что в жизни поменялось, что не поменялось. Я не знаю, для меня это, наверное, до конца смерти это дружба, братство остается. Есть, У всех оно по-разному, у кого-то да, у кого-то нет, но вообще армейская дружба это, наверное, На гражданке такого нема. Дружби такі нема. А от армейська є армійська. Це, мабуть, до кінця життя. Вона і буде. У підрозділ попадали хлопці. Молоді. були такі, що попадали, що вони мені в батьки гадилися. те, що вот в батьки годилися. честно сказать, приятно было с такими мужиками служить. Они понимали, что я от хочу, они выполняли хотя они там, я же в батьки годились. А молодежь, не знаю, самое тяжелое работать с молодежью. Приходят, вот если из гражданки, здесь там кто-то добровольно, там кто-то еще там, как с, этими тяжело а работать. Нарванные, что ты рассказываешь, там еще что-то. С такими вот взрослыми мужиками, тем, кому за 30-35. С, вот да, с вот этими мужиками. Там, есть постарше. Вот у меня э, самые возрасте было по 57 лет. Мужики ездили на полигон. Не надо было ни кричать, наказывать там, там Че еще что-то им скажешь, они, да, надо, все, едут, ну, вот, такие были, и на позиции с, с окружения сокружения вышли, еще и сумежников, как мы кажем, нацгвардию, 11 человек вывели, так что, со взрослыми, я вам скажу, легче работать, чем с молодежью. Молодежь крикнул, уже маме а Когда приходит мужик, он понимает, он настоящему, он уже 18-19 до 23 это дети. Просто дети. Да, есть, я не спорю, есть проходят хлопцы. У меня тоже есть подразделение. Буквально недавно поприходили толковые. Они знали, что они сюда идут. В первую очередь каждый должен понимать, что он сюда идет. И каждый должен защищать свою землю. В первую очередь. наверное, позвоню жене и скажу, Зай, я на еще подписал контракт. Наверное, дальше буду служить. Но я уходил, ну, 4 года отслужил, был, уволился. Дома я побыл ровно 4 месяца. Не смог. Я и вернулся назад по сегодняшнему Супруга, в принципе, поддерживает, просто хочется детей сейчас все бачить, а так вроде бы нормально.